Кто-то ходит за окном и стучится в дверь. Тили-тили-бом, закрой глаза скорее. Кто-то ходит за окном и стучится в дверь. Тили-тили-бом, кричит ночная птица. Он уже пробрался в дом, никому не спит. Тик-так на часах, ровно полночь, время приступать. Стих, страх, открой глаза, мир теней отворил ворота. Кто здесь скрывается во тьме? Оплетают разум паутиной огненной, по пятам чуешь? Гуляет смерть, гали в пасть, веет холодом мир иной. Ты не ной,
Ведь я люблю твои эмоции, не уйдешь. Я искусный, словно Моцарт, и ремесло мое окутано пеленой алой. Эликсир жизни дарит навыки небывалые. Облачен в черный, словно ночь, плащ. На лице волчья скал, можешь звать меня палач. Уже четверть суток, я ищу тебя по всем закоулкам, без попутал место злодеяния. Наконец увенчались поиски успехом, жадно вдыхаю дым. Угадай, кто приехал, чтобы забрать твою душу в самое пекло. Злополучный вечер, я не спорю. Город окутал мрак, сыграем страшную историю. Профессор, мне просто интересно понять, что ты из себя строишь. Играешь с природой, возомнив себя богом. Жалкий циник, даже у тебя есть порог. Итак, твое имя в моем списке, черным по белому рядом с виселицей. Тик-так на часах, ровно полночь, время приступать. Стих, страх, открой глаза, мир теней отворил ворота. Тик-так на часах, ровно полночь, время приступать. Стих, страх, открой глаза, мир теней отворил ворота. Итак, вроде все на месте, чудак даже не заметил, как я проник в его крепость, глупец. Жадность тебя погубит, поскупился на охрану, теперь кусай губы, словно тень. Хожу по следам, выбираю комбинацию из 4 дам. Змеиный яд, очень прелестная смесь, пью по чайной на завтрак, только не смейтесь. Ой, что-то я задумался, пора искать барашка. Иду вперед, стучу в дверь ударами страшными. Кто там? Удивленно молвил голос. Обижаешь, не ждал? Встречай же гостя. Скрипнула дверь, открывая взору существо, похожее на Зорро, но без шляпки. Это шутка с ухмылкой дерзкой. Профессор излагал словами резко, невозмутимо. Да как ты смеешь, я палач, пришел, чтобы душу твою уволочь. Слушай, сделал ли ты уроки, юный герой? Нет. Твоей власти конец, я преисподней король. Так на часах, ровно полночь, время приступать. Стих, страх, открой глаза, мир теней отворил ворота. Тик-так на часах, ровно полночь, время приступать. Стих, страх, открой глаза, мир теней отворил ворота. Тик-так на часах, ровно полночь, время приступать. Стих, страх, открой глаза, мир теней отворил ворота. Кто здесь скрывается во тьме? Оплетают разум паутиной огненной, по пятам чуешь? Гуляет смерть, гали в пасть, веет холодом мир иной. Ты не ной, ведь я люблю твои эмоции, не уйдешь. Я искусный, словно Моцарт, и ремесло мое окутано пеленой алой. Эликсир жизни дарит навыки небывалые. Облачен в черный, словно ночь, плащ. На лице волчья скал, можешь звать меня палач. Уже четверть суток, я ищу тебя по всем закоулкам, без попутал место злодеяния. Наконец увенчались поиски успехом, жадно вдыхаю дым. Угадай, кто приехал, чтобы забрать твою душу в самое пекло. Злополучный вечер, я не спорю. Город окутал мрак, сыграем страшную историю. Профессор, мне просто интересно понять, что ты из себя строишь. Играешь с природой, возомнив себя богом. Жалкий циник, даже у тебя есть порог. Итак, твое имя в моем списке, черным по белому рядом с виселицей. Тик-так на часах, ровно полночь, время приступать. Стих, страх, открой глаза, мир теней отворил ворота. Тик-так на часах, ровно полночь, время приступать. Стих, страх, открой глаза, мир теней отворил ворота. Итак, вроде все на месте, чудак даже не заметил, как я проник в его крепость, глупец. Жадность тебя погубит, поскупился на охрану, теперь кусай губы, словно тень. Хожу по следам, выбираю комбинацию из 4 дам. Змеиный яд, очень прелестная смесь, пью по чайной на завтрак, только не смейтесь. Ой, что-то я задумался, пора искать барашка. Иду вперед, стучу в дверь ударами
темными и страшными. Кто там? Удивленно молвил голос. Обижаешь, не сдал? Встречай же гостя. Скрипнула дверь, открывая взору существо, похожее на Зорро, но без шляпки. Это шутка с ухмылкой дерзкой. Профессор излагал словами резко, невозмутимо. Да как ты смеешь, я палач, пришел, чтобы душу твою уволочь. Слушай, сделал ли ты уроки, юный герой? Нет. Твоей власти конец, я преисподней король. Так на часах, ровно полночь, время приступать. Стих, страх, открой глаза, мир теней отворил ворота. Тик-так на часах, ровно полночь, время приступать. Стих, страх, открой глаза, мир теней отворил ворота. Тили-тили, закрой глаза скорей. Кто-то ходит за окном и стучится в дверь. Тили-тили, закрой глаза скорей. Кто-то ходит за